Всем привет, ребята! С вами Даша, и сегодня я принялась взяла камеру и сказался, я сниму сегодня видео. Называется оно летний холл. первая вещь, что я купила, потому что я ее буду носить летом, и вы даже даже некоторые захотят ее заказать, но начну я, но она я ее заказывала точнее на в интернет-магазине просто набирать интернет-магазин. И вот эти майки все с интернет-магазина вы их можете купить. Ну, мы начинаем. Наверное, я начну с той кофты, которая у меня с длинным рукавом. У меня здесь все вот в одной пучке лежит. С длинным рукавом у меня кофта такая вот морская. Я ее покупала вообще-то в Москве. Она не в интернет-магазине была. Марс как бы не кофта, как будто бы никак вот с таким вот там с такими рукавами. Но мне эти рукава еще велики, потому что размер был только такой, и мне она очень сильно понравилась. Я ее заказала. Да. Ну и следующее, что понадобится вам или мне думаю это вот такая вот майка я думаю все скажут она мальч она для мальчиков но на самом деле она и для девочек ну это де... женская майка такая майка супермен она очень плотная можно сказать из волокна очень вот такая вот плотная так что я ее надеваю. Меня не видно так что я одеваю ее только на вечер да вот. Следующая есть маечка такая же, только черненькая. Вот. записью он он шот он кил. Он видел. Он шот он шот он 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 кит. Кил, блин. Вот такая тоже майка прикольная. И да, и еще у меня последний мальчик, который я заказала. Такая серенькая. Она рост 140. 40 рост у меня. И она очень... Я уже не гуляла. Достаточно хорошо. Такая вот мальчика с сестрами. И категория на, на это на вот эти вещи закончились и пошли платье первым делом просто мы на вешалке а, висит такое вот хорошее платье вы можете его увидеть то что оно такой в цветочек такое яркое да оно может сказать летнее но оно 34 рост. Но да, я знаю, что оно маленькое, но оно очень хор хорошо на меня налезло. И можете увидеть, что оно вот такой вот материал, типа как бы с клеточками. Но я вам. Вот видите, здесь клеточки. Вот я из-за этого его купила. На самом деле я покупала в капитошке. В моем городе есть капитошка, да вот. Да. И очень платье хорошее к этому платью. Мне понравился пояс. Скажите, обычный пояс, но он подходит реально, ребят, к этому платью. Такой вот синенький пояс. Да. Еще я заказал платье с интернет не, не. Или с интернет-магазина, или не с интернет-магазина. Я не помню уже. Потому что когда я заказывала а вот такое вот платьице, оно вот с такими цветочками. Здесь я, здесь ушито вот так вот. И здесь есть такие вот подкладочки для плеч, чтобы плечи не болели. Вот. Смотрите, какое шика... шикарное платье. На самом деле мне его подарили, но я за него деньги не отдавала. Вот. Такое платьице. Очень классное, потому что на самом деле он не вмещается даже в кадр, но попробую его в кадр уместить. Так что, да. Такое платьице очень нравится. Летнее и милое. Следующее платье. Мне кажется, здесь не платье остались? Да. Такое же платье, только оно без бретелек. Оно вот такой рассеточкой. И вот так вот оно. Вот такое, вот такое, вот такое, вот такое. Ну, я понял, даже объясняю. Оно без лямочек, как бы смотрится оно вот так вот. Да, следующее платье очень мое любимое, наверное. Как-то так. Вот оно, это платье в горошечек. Розовенькое, хоть я розовый цвет не люблю. Да, но вот это платье, ребят, оно реально шикарное. Посмотрите на него. Вот кто хочет его, я не знаю. Я покупала в Геа... На это правильно я произнесла, ну, что вы можете прочитать и купить такое же себе платье. Потому что там было еще и желтое, но сначала я подумала, когда я покупала эту туника, на самом деле это платье. Очень классное платьице, так что если оно вам понравилось, то купите. Хотя, Ссылочки я не дам, потому что как бы... Я знаю, как давать ссылочки, но я говорю, я не знаю, с какого сайта я покупала, потому что сайта, по-моему, этого магазина нет. А я покупала не в интернет-магазине, а в магазине в городе. Такой платьец. наверное, вот такое вот. Типа морской, но ну, не морской, но не похоже на морской. Белое синяя розовая так вот, можно сказать что здесь с розовым бантиком и вот с таким розовым вырезом на самом деле очень миленькая платьица я обожаю это платье я думаю вам понравилось это видео если тебе понравилось это видео то ты можешь поставить палец вверх и если ты можешь подписаться чтобы не пропустить мои видео и да вы сейчас скажете у тебя долго не было видео да ребят прошу прощения Прошу, прошу, прошу прощения, потому что у меня вот видите царапина, она мне кошка царапала и на самом деле очень больно было, не больно, но больновато было и я не могла снимать видео, видео, видео и еще потому что мне камера сломалась, я ее починила все такое, да прошу прощения. Поставьте пальчик вверх. Чтобы не пропустить видео, подпишитесь на мой канал. Я вас очень сильно люблю. Так что всем пока.